В общем, помимо всех прелестей, хочется вам показать немного другого Кишинева, который вот совершенно не похож на столицу страны. Вот, смотрите, например. Мы гуляем сейчас на перекрестке двух центральных улиц, ну, считай, в центре города. И вот тут такие вот вещи. Даже на центральном проспекте Штефана Челмары, там тоже такие вещи, вот, места не есть. И вот так вот, вот бывает. Вот это вот, собственно, центральный переход подземный, он тоже выглядит уныленько. Ну, это к тому, что, типа, парки, красота, все дела. Но есть обратная сторона медали. И вот она выглядит примерно так. Забор покрашен вместе со столбами, с деревьями. Вот так вот тут в Молдове красят, в вот, общем, по-серьезному. Деревьям идет белый цвет, да? Снежок. Снежок. А, это их под каштаны нас да. просто. Вот это парк валя трандофилор. Трандофил. Трандофил. Ну, в общем, понятно. Вот в этих домах я домашняя, так подозревал. Прикольно. Жить с видом на озеро. Ну, вообще здесь. Типа нормально. Если не, есть. Если не хочешь есть во время 1 мая, в воскресенье, тому уже это Пасха. Все закрыто. Жестяк. Все закрыто. Вот эта улица Валя Трандофирилов. Улица Рос. Это проспект что-то Штафона Челмара. Типа центральная улица и вот. То, о чем я говорил, вот такая тут местами дорога бывает интересная. Иди на свою страну портвейнью. Мы сейчас идем искать еду. Доб -доб -доб Добывать еду, да. Сегодня... Сегодня 1 мая, Пасха, воскресенье, ничего не работает. И, в общем, очень тяжело добыть пищу. Прям такая естественная среда обитания. Мы идем на охоту за едой. Мы сидим второй раз в пиццамании. Здесь, конечно, очень клево, прикольно и все такое, но сидим мы здесь не потому, что нам здесь очень понравилось, а потому, что больше сидеть не хотим. Эти часы играют какую-то известную молдавскую музыку. Мне все понравилось. Я рекомендую. На мой взгляд, Утро в нашей съемной квартире, и мы уже собираемся валить из Кишинева. Относительно Кишинева. Мне все понравилось. Короче, а, Кишинева прикольно. Мне очень понравились парки. Есть архитектурные штуки прикольные. Очень прикольные официанты. С отсутствием вообще какого-либо акцента, переходящие на русский с русского на молдавский. На молдавский. На румынский. Ведь языкового барьера здесь нет, В общем-то. Здороваются с тобой чаще всего на своем языке, которого ты не понимаешь, и ты говоришь здравствуйте. И тогда люди переключаются на русский язык. Кодовое слово. Здравствуйте. Украинские да. а они не понимают. А, из вкусняшек. Мне запомнились... Молдовские вертуты это просто ну, огонь. Кишиневское пиво ок. Вино ок. Да. Надо приехать и посмотреть. Посмотреть, по почувствовать, попробовать. Мне поблять. все понравилось. Мне э, все понравилось. Сегодня все продолжает не работать, потому что сегодня. И... и мы ищем где поменять деньги обратно. Да. В общем, это проблема. До побачення міста Кишині. Ми так і не зрозуміли, як тебе правильно називати українською. Тишиня. Джуня, Одесса крутая. Да. А ты сильно серьезная. Я тоже крутая. Скажи, Марка, привет! Марка, привет! Возле из поезда в Днепропетровске. Сейчас нас ждет еще небольшой переезд. Полуторачасовой или двухчасовой на маршрутке и мы будем дома. На работе. Блин, да, на работе, к сожалению. Или к счастью. К счастью, потому что у нас есть работа. К сожалению, потому что сегодня мы не отдыхаем.